Кукушка. Имя кукушки на всех языках похоже. В нем всегда есть два одинаковых слога «ку-ку», потому что поет она везде одинаково. Кукушки не умеют ни гнезд вить, ни птенцов воспитывать. Они подкидывают свои яйца в чужие гнезда. Когда кукушка хочет подложить яйцо в гнездо другой птицы, она отпугивает ее, подражая своим крикам ястребу. Кукушкины яйца не отличить от яиц приемных родителей по цвету и размеру, а кукушонок способен подражать голосу приемных родителей. Маленькие кукушата обычно больше и прожорливее других птенцов. Набравшись сил, они выпихивают из гнезда тех, кто послабее. Кукушки уничтожают гусениц-шелкопрядов, опасных вредителей леса. Эти гусеницы покрыты ядовитыми волосками, но кукушек это не останавливает. Тетерев или глухой тетерев. Глухарь. Названием глухарь птица обязана известной особенности самца в брачный период утрачивать чуткость и бдительность, чем часто пользуются охотники. Самцы тетерева сильно отличаются от самок и размерами, и окрасом. Самцов называют так же, как и домашних птиц, петухами. Во время брачного периода самцы тетерева устраивают танцы для самок, а еще они издают причудливые звуки, которые называют токаньем. Из года в год тетерева собираются на брачный период в одних и тех же местах. Если земля не осваивается человеком, это место может служить тетеревам сотни лет. Глухари являются объектами охоты, поэтому их численность неумолимо сокращается. Куропатка. Куропатка похожа на небольшую курицу. Большую часть жизни она проводит на земле, скрываясь в зарослях трав или кустарников. Куропатки способны довольно быстро бегать в густой растительности. Летают они редко, только в случае приближения опасности. Серые куропатки живут парами. Самец принимает деятельное участие в выращивании потомства. Куропатки заботятся о сохранении потомства. В случае, если птенцы остаются без родителей, выводок присоединяется к другому семейству. Сорока. Сороку легко узнать по яркому черно-белому оперению и необычно длинному хвосту. Беспокойное стрекотание сороки, которое обнаружила в лесу охотника, поймут не только другие птицы, но и волк, медведь и другие звери. Сороки любят цветные стекляшки, золотые бумажки от конфет, пуговицы, бусинки. Они воруют блестящие предметы и прячут их в тайниках под корягами. Сорока – одна из самых умных птиц. Она единственная из пернатых узнает себя в зеркале. Сороки – парные птицы. Партнеры выбирают на первом году жизни и живут с ним всю жизнь. Сороки строят несколько гнезд, из которых занимают лишь одно. Дрозд. Дрозд – певчая птица. В лесу, особенно еловом и сосновом, можно услышать его красивую и звучную песню. Рано утром и вечером, перед наступлением ночи, дрозд любит выводить мелодичные напевы, похожие на игру флейты. Особенно красиво поет дрозд-деряба и черный дрозд. Выговаривают старательно. «Филипп, Филипп, приди, приди, чай пить, чай пить». Каждая фраза повторяется 2-3 раза. Певчие дрозды очень осторожны. Услышит издалека шаги и замолчит. Можно потом долго ждать, пока он запоет снова. Да так и не дождаться.
Во время осенних перелетов на юг сильный ветер может отнести стаи черных дроздов на другую сторону Атлантического океана. В некоторых странах на дроздов охотятся, считая их очень вкусными. Но разве не жалко прерывать чарующую птичью трель подлым выстрелом? Сова. Сова – хищная птица, которая охотится по ночам. Ее основная добыча – мелкие грызуны. Огромные глаза совы прекрасно видят в темноте. Мягкое оперение делает бесшумным полет, а острые когти и сильный изогнутый клюв помогают удерживать добычу. Двигать глазами, как человек, сова не может. Чтобы посмотреть в сторону, ей приходится поворачивать голову. Мир для сов представляется черно-белым, зато слух у нее удивительно четкий. Совы могут месяцами жить без воды, утоляя жажду кровью своих жертв. Сова считается символом мудрости. Совами также называют людей, которые привыкли поздно ложиться спать и поздно вставать. Клёст. Клёст знаменит своим удивительным клювом. Он крестообразный. Верхний и нижний концы клюва резко пересекаются между собой. Клёст потому так и зовется, что клюв его напоминает клещи, инструмент типа щипцов. Клёст легко расправляется с еловыми и сосновыми шишками, удерживая шишку лапой, ловко поддевает кривым носом чешуйки и достает семечко. Подобно попугаю, клёст опирается на клюв, когда лазает по стволу дерева. Клёст выводит птенцов не только весной, а чаще даже зимой, в трескучие морозы. Темно-красный клёст очень красив, и песня у него красивая, звонкая, переливчатая, сопровождаемая задорным цоканьем. Воробей. Воробей – это одна из самых известных птиц. Он живет и в лесу, и по соседству с жилищем человека. Воробей отличается от воробьихи большим черным пятном на горле. Воробей в течение дня тратит очень много энергии и поэтому не может голодать более 2 суток. Строение глаз воробья таково, что птицы видят мир в розоватом цвете. Сердце воробья делает до 850 ударов в минуту в состоянии покоя, а во время полета до 1000 ударов в минуту. Купаясь в песке, воробьи чистят перья и избавляются от паразитов. По народной примете, подобная песчаная процедура предвещает дождь. У воробьев есть косточка на языке, чтобы придерживать семена во время еды. Синица – это шустрая желто-сине-зеленая пташка, всем знакома. Она живет не только в лесу, но и в городе. Среди пернатых нет подвижнее синицы. С утра до вечера перелетают синички с одного дерева на другое, вертятся на ветках, как акробаты. В основном синицы питаются семенами и насекомыми. Она уничтожает большое количество вредителей леса. Синицы – дружные птицы. Стоит одной найти что-то съедобное, она обязательно позовет на обед подруг. Синицы благополучно переносят холодную зиму и не голодают. На юг они улетают не из-за холода, а потому что привычной пищи становится мало. Синица – замечательная певица. Она издает больше 40 разных звуков. Дятел.
Дятел – настоящий лесной доктор. Он безошибочно чувствует, в каком дереве завелись личинки короедов и других вредных насекомых. Своим крепким граненым носом дятел выдалбливает дыры в коре и шарит языком по стволу, выискивая личинок. Язык у дятла до 15 сантиметров в длину. Каждый год дятел выдалбливает себе новое дупло, а старое оставляет для других птиц. Дятлы совершают до 20 ударов головой в секунду. У дятла между клювом и костями черепа есть специальная ткань, защищающая мозг от сотрясения. Хвост и крылья у дятла короткие, он не совершает больших перелетов, зато коротким хвостом удобно опираться о ствол во время работы. Орел. Орел – большая, величественная и хищная птица, которая обладает необычайно острым зрением. Глаза орла в 3 раза зорче, чем у человека. У орла длинные крылья с широко расставленными перьями, которые позволяют маневрировать даже в сильном воздушном потоке. Орел может подолгу парить высоко в небе, высматривая змей и мелких млекопитающих. Он камнем падает вниз и с налету хватает свою жертву. Орел справляется с добычей в несколько раз тяжелее его самого. Шея у орла очень подвижная, может поворачиваться вокруг оси. Ворон. Ворон – крупная птица с сине-черным оперением. Клюв у нее массивный и тяжелый. Ворон живет в густом лесу. Он строит гнездо на высоком дереве и каждый год меняет гнезда. В неволе ворон живет до 100 лет. Ворон может долго сидеть неподвижно на одном месте, будто размышляет о чем-то важном. Поэтому его издавна считали мудрой птицей. Воронята быстро приручаются, они сообразительны, подражают человеческому голосу, лаю собак и звукам других животных. Вороны создают пары в возрасте 2 лет и живут со своим спутником всю жизнь. Аист – это большая белая птица с черными концами крыльев. У аиста длинные ноги, длинная шея и длинный клюв. Излюбленная пища аистов – лягушки, жабы, мелкие рыбы и змеи. А еще они любят кузнечиков. Аисты устраивают свои огромные гнезда на трубах домов и столбах электропередач. В сильную жару аисты поливают птенцов водой из клюва. Взрослые птицы зорко следят за своими птенцами, выбрасывая из гнезда всех слабых и больных. Аист может спать во время полета. Для этого птица перемещается внутрь стаи и дремлет, продолжая лететь. Соловей. Соловей с виду невзрачная пташка, но это один из самых знаменитых певцов среди птиц. В былые времена соловей заменял радиоприемник. Почти в каждом постоялом дворе и купеческом доме была клетка с соловьем, и стоил пернатый певец очень дорого. Весь май соловьи поют, особенно перед рассветом, а в июне постепенно умолкают. Им уже не до пения, они выводят птенцов. Обычно соловей – скрытная птица, но когда он поет, то так увлекается, что можно подойти к нему очень близко. Там, где поселяется хороший певец, и другие соловьи начинают петь лучше. Вот что значит подать хороший пример. В
конце августа соловьи отправляются зимовать в юго-восточную Африку.